привет! Сейчас будет у нас обзор на стиральную машину Shaw Lawrence. Данную машинку доставляла компания sistiralny.com. Такую модельку действует расширенная 5-летняя гарантия в компании. Установлена в данном случае на подстолешнице. Здесь был старый такой вот Ariston. Довольно-таки древний, да, на самом деле. Думаю, лет 15, а то может быть и больше. Но по сути качество было высокой техники, она в принципе до сих пор работает. Единственное, походу немножко подшипник стал греметь, но человек решил поменять. Так здесь выглядит все неплохо, на мой взгляд. Когда отдельно стоящая машинка ставится под столешницу, как бы, стройка, можно поставить стройку, повесить дверку, тогда все будет как бы одинаково. Здесь, так, два одинаковых шкафчика, и посерединке стиральной машинки, мне кажется, смотрится очень хорошо. Ну и ключ мой на столешнице тоже смотрится замечательно. Сейчас немножко расскажу по машинке, по Shaw Lawrence. Немногим он известен, этот бренд. Сам бренд это немецкий. Сборка этих машин производится в Турции. Моделька это SLWMG6133. Оснащена машинка обычным щеточным двигателем. Имеет она, как из плюсов, разборный бак. Подключение здесь у нас идет рядышком через мойку. Все подключено. Еще что можно к машинке вернемся. Здесь бак, загрузка 6 килограмм. Перфорация на баке классическая такая, как была всегда. Бак вращается довольно-таки легко, при условии, что все-таки есть обычный щеточный двигатель. Дверка открывается почти на 90 градусов. В принципе, вот сейчас отсюда загружать будет очень удобно. Дверка обычный такой, здесь нажимной замочек. Вот он нажимается, защелкивается. Внизу для обслуживания есть фильтр сливной. Немножко неудобно загрузка порошка, но тем не менее можно, потому что лотки короткие, на отдельно стоящие, не рассчитаны под стройку. Здесь загрузка порошка на основную стирку, здесь ополаскиватель, здесь порошок на предварительную стирку. Цвет выбирался с клиентом, наверное, специальный такой цвет, как металл, то бишь, не белый, не знаю, мне больше нравится такой все-таки, чем классический белый цвет, потому что белый уже приелся. Здесь у нас программатор. Программ на самом деле довольно-таки здесь много. Есть хлопок 90, хлопок с предварительной, экономный 20, синтетика, шерсть, полоскание, детская одежда, отдельно отжим, ручная деликатная стирка на одной программе, спортивная одежда, смешанный тип ткани, блузки, рубашки, повседневная часовая стирка, быстрая 15-минутная. Здесь пленка. Здесь минимальное количество регулировок. Здесь температура, тут скорость отжима. По функции есть только легкая глажка. Это старт. Часто, кстати, у меня просто клиенты спрашивали, там задают вопрос: механическая, электронная ручка. Вот у нас электронная, механическая только вот на таких вот старого образца. Она будет переключаться, щелкать по кругу. Вот это механика, да, но механика сейчас никто не делает. Это очень старые как бы ручки. Теперь не ручки, а программаторы. Хотя надежные, работают до сих пор. Если я проверю быстро, когда не слив залив, особо записывать не буду. Сегодня хоть у нас первый день после праздников, 3 мая. Заказов очень много скопилось. За праздники доставляли, поэтому надо поактивнее сегодня работать. Поэтому видео будет короткое, по делу. Это такой пластик защитный люк, здесь то бишь это, чтобы там ребенок не обжигался или еще что-то. Сейчас они там ГОСТы какие-то стандарты дают. Здесь тоже самое, в принципе, было стекло и длинный такой защитный декор. И также и здесь, то бишь, у них защитный декор внутри стекла. Кстати, изменения на большинство в последнее время как-то не попадалось. Внимание не обращал. Хромированная здесь была ручка, здесь вот черная. Черный, на мой взгляд, смотрится получше, учитывая вот это черный, вот это черный, вот это черный. Смотрится посимпатичнее. Или на белых, на всех хромированная, а на серых вот эта вот черная будет ставка. Так она более вот с ней.
Через паузу останавливается машинка. Для отмены программы ручку поворачиваем, положение выключено. Дальше сейчас ставлю ее в режим отжима и снова запускаю. Все, обзор на машинку закончил. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всестиральный.com.